часто случается у людей такая проблема, что почему-то гудит реле поворотников. Когда включаешь зажигание и... Да, когда включаешь зажигание, заводишь, оно гудит беспрерывно, бесит. Ну, я узнал, почему это. Сперва я думал, что вся причина в реле зажигания. Поменял его. Но все равно реле поворотников не перестало гудеть. Я поменял реле поворотников. Оно все равно даже новое гудело. И мне подсказали, что это, скорее всего, сгорел предохранитель, который находится вот здесь. Ну, я его, может, даже камерой не покажу. Он находится, вот снимает, ну, в принципе, снимаете вот эту крышку, он почти сразу под ней. Такая, типа, беленькая коробочка. В ней эти проводочки, вот, скорее всего, они сгорели. Так что разберите, посмотрите. Мы раскручивать не будем, потому что много возни. Да, тут слишком... Вы сами понимаете. Вот ну, так. если вы в этом не разбираетесь, попросите какого-нибудь человека, который в этом имеет, ну, стаж, опыт. Да, опыт. Ну, и все. Вот так. Ладно, всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.